Я читаю свои любимые сказки из книжки Сергея Седова «Сказки про королей и про мальчика Лёшу». Сказка называется «Король сморкается». Жил-был король. Грозный, очень грозный. Грозный-грозный был. Просто ужасно грозный. И вот он стал однажды сморкаться. Достал платок. Белый-белый, королевский. И высморкался так, как никогда. Подышал он легко, с удовольствием. Первый раз в жизни взмахнул руками и полетел по-настоящему, как птица. Вскоре король набрал высоту и посмотрел вниз на свое родное королевство. Увидел, что весь народ его страдает. Плачет, кричит, ругается и дерется. И никто даже не смеется, не пляшет и песен не поет. «Наверное, это все из-за меня», – подумал король и пошел на посадку. Приземлился он, и с тех пор он уже не был таким грозным. Стал добрым и справедливым.